Дорогие друзья, на базе учебного центра ПГТА и Softline Academy стартовал региональный тур открытого международного конкурса компьютерных работ среди детей, юношества и студенческой молодежи «Цифровой ветер». В нем принимают участие школьники и студенты не только из России, но и из стран ближнего и дальнего зарубежья. Достаточно интересные направления в цифровом ветре помогают серьезно ребятам адаптироваться к требованиям времени, к тому, какие технологии сейчас используются. Каждый желающий может представить свои работы на конкурсе в следующих номинациях: интернет-приложения, мультимедиа-технологии, компьютерные игры, эссе на компьютерную тему, номинация имени Федора Федченко за чувство IT-стиля. В этот раз участников конкурса ждут подарки от магазина «Техносервис». В магазине всегда можно найти интересные цифровые новинки, и тот факт, что «Техносервис» решил наградить победителей конкурса, интригует. Для финалистов конкурса мы подготовили подарки. Мы магазин цифровой техники. И именно поэтому для всех участников, занявших первые, вторые и третьи места, во всех без исключения номинациях, мы приготовили интересные гаджеты и высокотехнологичные устройства. Так что за такие призы стоит побороться. Присылайте ваши работы по электронной почте или по адресу, который видите на экране. Более подробную информацию вы можете получить по телефону 49 65 22.